Где, чуваки? Да, слава Лизарди. Слава! Костер в честь нового сезона. Ломаю систему. И это без бензина всякого. Это просто вообще ништяк. Наконец-то выбрались пожечь костры, да. Ты посмотри, какой костер. Да, Ольга молодец, это самое накидала. Я с огнем, ура! Ольга подружилась с огнем наконец-то. Вот, ну что могу сказать? Я сейчас немножко плохо себя чувствую. Немножко приболел. Я походу на все эти ломания системы реально силы подисчерпались нахуй, блять. Вот. И вот сегодня пошли заряжаться энергией огня в лес пошли. Благо действительно уже почти все ништяк, уже почти лес исцелен от зимы. Вот, вы видите, там есть еще немного снега, но в целом средняя температура по больнице нормальная, так сказать, тусим. Вот. Короче, у меня еще такой разговор к вам, друзья. Есть одна идея, немножечко, знаете, позаниматься, так сказать, около научпоперской деятельностью такой, да, вот. Ну, порассказывать там вам про ватерационные поля и, короче, прочую теорию эзотерики, да, вот. И как вы вообще отнесетесь к тому, чтобы я вот поделал небольшой, несколько роликов на основе какой-то вот такой копипасты, так сказать, с каких-то чужих статей. Вот, сам только что гнал на научпоперу, что они так делают, вот, поэтому вот и спрашиваю, насколько это нормально. Ну, они-то так делают, они гороскопы разъебывают, а я наоборот хочу показать несколько интересных статей, которые очень интересно объясняют некоторые фундаментальные вопросы мироздания. Ну, в общем, ваше отношение к этому напишите в комменты. Вот, а ты сама как считаешь, Оль? Ну, я думаю, вполне будет нормально. Такая информация теоретическая нам нужна, конечно, больше. Ну да, чтобы, а то просто, когда мы это так голословно все говорим, Да. то это выглядит как пиздобольство. Поэтому, возможно, что даже сделаем новый какой-то плейлист, можно так его и назвать, копипаста, блять. То есть, ну, понятное дело, что все, что я рассказываю в своем видеоблоге, это все не я придумал, то есть эзотерику не я изобрел, и все это как бы компиляция из опыта, который человечество накопило за свое существование, да. Вот, поэтому в принципе, я думаю, что можно будет сделать парочку видосов с чистой теорией эзотерики на основе уже готовых статей. Но я подумал, как это можно обыграть так, чтобы это не было совсем уж сраные копипасты. Вот, потому что недостойно делать сраную копипасту. Сделаем не сраную, короче. Вот, копипасту. Вот, ну и вот такое дело. Вот, что еще? А так у меня пока что тем, для ломаю систему, они у меня, по-моему, были еще. Вот, но я вот сейчас пока пребываю в некотором этом самом обессиленности от деятельности на прошлой неделе, поэтому сейчас вот коплю силы для того, чтобы все-таки какой-то новый источник ЦИ найти, так сказать, энергии ЦИ. Ну вот сейчас мы будем открывать источник энергии ЦИ и надеюсь, что идеи для новых ломаю системы у нас тоже будут. Такие дела, чуваки. Ну, в общем, в принципе, все сказали. Пойдем дальше фэншуем заниматься, квас пить, шашлычки делать, амулеты чистить, короче, все дела, чуваки. В общем, всем пока. Гойгая, слава Лизардии. Пока-пока.